Напоминаю нашим зрителям и участникам соревнований, в разделе «Свободный контакт 1» разрешены удары руками и ногами, а также разрешены удары ниже пояса лоу удары коленями и удар бэкбэк. Полуфинальный поединок, формула боя, два раунда по одной минуте. А в этом бою, ввиду невозможности соперника продолжать поединок, победа держал спортсмен синего угла Кубанский Игорь, спортивный клуб Буков, неоднократный победитель наших соревнований. В Риме работает пара весовой категорий до 40 килограммов. Гулеев Султан Кубацкий Игорь Финал. Помно боя 3 раунда по одной минуте. Раздел ск 1 Готовятся. До команды Стоп работает. Роман. В до команды 100. Стоп. Стоп. А в этом бою ввиду явного преимущества победу одержал спортсмен Купарский Игорь Бабуков и стал победителем в разделе СК-1 в весовой категории до 40 килограммов.